Так, что там у этого, что почем вышло? Сейчас посмотрим, что за распаковка. Всем привет! Очередная распаковка на моем канале. Сегодня будем Да какая распаковывать. распаковка? У тебя фокус вечно гуляет. Туда-обратно. Нечеткая картинка, вечно ничего не видно. Я не могу, у меня оборудование не позволяет. Господи, одни отмазки, блин. На, вот тебе телефон новый. Новый телефон. Большое спасибо. Ролики будут лучше. Наверняка лучше. Я проверю, смотри у меня. Всем доброго дня, рад приветствовать вас на своем канале, очень рад, что нашли время заглянуть на этот ролик. Давненько уже с вами не встречались, то есть не было видео на этом канале, около месяца где-то не выкладывал ни распаковок, ни видео из каких-то других там рубрик, там, ну, как плейлистов, кому как угодно, да. Произошли некоторые события, которые выбили из колеи совершенно, то есть не было настроя, там, желания что-то снимать, монтировать или там записывать геймплей. Ни к чему к этому не лежала душа. Но, тем не менее, сейчас буду стараться вернуться в колею, так скажем, во всем нам привычный уже ритм, да, то есть есть что показать и в плане игр, и в плане фильмов. Будем постепенно стараться вернуться к прежнему вот этому, не графику, но прежней более-менее там устоявшейся чистоте выхода роликов. Ну, это дело будущего, то есть тут загадывать тоже ничего не буду. Как будет, так будет. То есть посмотрим, доживем, увидим, как говорится, да. Сегодня будем распаковывать игры на консоль Xbox One. Все игры новые, запечатанные. Будем раскрывать, смотреть. Ну, конечно, большинство игр уже распаковано там другими людьми тысячу раз. Все игры такие более-менее известные, но у меня их не было. Поэтому тут без особого какого-то ажиотажа. То есть получается приобрести игру. Приобретаю. Распаковываю ее вместе с вами. Кому интересно, посмотрит, кто это уже видел, кому это уже надоело, так скажем, ну, пропустит этот ролик. Тут ничего страшного, каждому свое, как говорится, да. Давайте перейдем к первой игре. Эту игру давно уже надо было приобрести, но получилось приобрести только сейчас. Соответственно, Red Dead Redemption 2. Игра. Давайте сначала распакуем, а там поговорим уже об игре. Кстати, сегодня снимаю, да, опять на вот этом месте, потому что стол снимаю, соответственно, вечером, потому что уже, как говорится, не стал дожидаться дня, когда будет, естественно, освещение. Решил заснять все-таки ролик и, соответственно, смонтировать его и выложить уже, не откладывая на потом, да. Соответственно, Red Dead Redemption это второе, по-моему, издание, которое у меня будет, ну, уже есть на двух дисках. Соответственно, первое это у нас был Бэтмен, да, то есть там две части в издании. Ну, вот эта серия Arkham, то есть первая это Arkham Asylum и вторая Arkham City, да. Как я уже тут минусом уже называл это, соответственно, на одном креплении оба диска будут, да. Это также издание на двух дисках. Здесь речь идет не о двух каких-то частях, а именно о том, что игра настолько большая, что она не влезла попросту на один Blu-ray диск. И, соответственно, пришлось издателям поместить ее на два. То есть один диск загрузочный, другой игровой. Итак, давайте посмотрим сразу оборотец, чтобы потом к этому не возвращаться, да? Соответственно, лучше на Xbox One. Ну, об этом сейчас поговорим. То есть посмотрим, что там у нас с наполнением. Вот эта карта, как водится уже у Rockstar'ов, большущая.
Мексика. Нет, здесь я, к сожалению, даже вот на вытянутых руках ее всю вам не покажу. Ну и, как я уже говорил, игры, то есть всеми уже по много раз, ну вот так, примерно так вот, всеми уже по много раз распакованы, все это видели. Соответственно, все знатоки, так скажем, знают, что постоянно Rockstar ложит свои игры в карту своего открытого мира, да. По-моему, не так сложилось все-таки. Развернуть гораздо легче, чем потом свернуть. Ну, думаю, нормально так будет лежать. И, соответственно, 2 диска. Сейчас оба снимать, наверное, не буду. Так, посмотрим с вами. Вот так вот. Какой из них? Play диск, вот это игровой, да, а это, так понимаю, загрузочный. Ну, насколько я знаю, здесь русский язык представлен в виде субтитров. Ну, Rockstar вообще, насколько я знаю, ни одной игры, по-моему, у нее дублированной на русский нету. Не особо заморачиваются. И так неплохо продаются. Итак, Red Dead Redemption 2. Два факта могу сказать о вообще этой игре. То, что я знаю. Первый факт, то, что вот именно касается издания на Xbox One. Все, кто как-то сравнивал, да, как-то сопоставлял вот это две консоли, то есть Xbox One X и PS4 там Pro, вот эта игра гораздо лучше идет именно на консоли от Microsoft. Я сам это, сразу скажу, не проверял, то есть здесь утверждать не могу, но вот, как говорится, за что купил, за то и продаю. То есть все говорят, что гораздо лучше игра выглядит именно на консоли Xbox One X. Тут даже написано вот, лучше на Xbox One X. Буду смотреть, то есть возможности у меня сравнить нету, потому что у меня этой игры на PS4, соответственно, нет и, наверное, не будет. Особого смысла в этом не вижу приобретать ее именно для сравнения, да. Решил приобрести ее на Xbox One, соответственно, и буду с ней знакомиться. И второй факт, который хотел бы упомянуть, то что вот именно касается прохождения самой игры, здесь единственная претензия: игра замечательная, то есть все ей довольны, кто от нее ждет того, что она себя представляет, именно кто, может, играл даже в первую часть, все ей довольны, в принципе. Но единственная претензия — это то, что она очень тягучая такая игра, да, то есть здесь есть, соответственно, сеттинг у нас вестерна, здесь есть и перестрелки, все вот это вот, там, не знаю, бары, драки и все вот это, мне кажется, должно быть. Но и минусом все выделяют то, что, допустим, если вам надо переехать с одного населенного пункта в другого, вы именно будете скакать на лошади. То есть вот это вот, я не знаю, это искусственная затяжка игры, либо именно так вот и было задумано, чтобы вы прям прониклись вот этим диким западом, да. Но некоторым это не особо нравится. То есть ты приходишь там, грубо говоря, домой поиграть в игру, садишься и едешь. То есть там можешь весь вечер, там полвечера того, что у тебя отведено на твой игровой какой-то, на твою игровую жизнь, да, там какое-то время ты просто скачешь. То есть это не всем прикольно, но люди, которые любят именно погружаться с головой в игры, я думаю, это их устраивает. Итак, Red Dead Redemption 2, как я уже сказал, игру, которую давно надо было приобрести, но я приобрел только сейчас, и тут особо в этом минусов не вижу. Arthur, let's go search the cabin. Smells like a party in here. Turn the place upside down. Grab as many supplies as you can. We need the essentials.
Food, medicine, whiskey. O'Driscoll's. I don't believe it. It's a strange one, all right. Maybe they're hiding up here, too. There's a big price on Colm O'Driscoll's head. Nearly as big as the one on yours. Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on. Oh, I'm starving. You should eat something now. Get your strength up for the ride back. Place is dry and warm. Далее у нас игра, которая давно мозолит мне глаза, но приобрел ее только сейчас. Shadow Warrior. Соответственно, у нас это боевик от первого лица. Здесь как вот, снимая пленочку, значок этот дает мне надежду, что здесь, по-моему, субтитры, да, должны быть субтитры. Так что у нас здесь ничего внутри нету. Давайте посмотрим сразу обороте, чтобы потом на русском-то, в принципе, вот значок российский есть, а больше, в принципе, на русском-то нечего посмотреть. Соответственно, и сам диск. Вот такое вот наполнение. Итак, как я уже сказал, игра давно мозолит мне глаза, то есть и встречал ее много раз, была возможность купить на PS4, на консоли Xbox One также попадалось, ну как-то все не доходили, так скажем, руки, да, то есть покупалось что-то другое. Эта игра, ну, в принципе, знаю, что игра неплохая, то есть надо ее будет со временем приобрести, но приобрел только сейчас. Играл я в демку второй части, вот именно вот этого, так скажем, боевика в японском таком сеттинге. Ну, не то, что японский сеттинг, здесь играете за какого-то там Shadow Warrior, то есть воина, понятно, да, какого-то, ну, самурай, не самурай, непонятно, то есть такой отвязный какой-то чувачок, да, который расправляется с демонами, со всеми. Ну, сейчас геймплей увидим, но вот это всякие чудища тут расправляется с ними там с помощью, по-моему, катаны, да, какой-то меч у него. И, соответственно, дальнобойного оружия, там автоматы, пулеметы и все как мы любим. И здесь, вот, судя по второй части, там какие-то скабрезные вот эти шутки, да, все это присутствует, то есть чем-то напоминает даже Duke Nukem или там игру, которую я недавно проходил, соответственно, Bulletstorm, что-то такого подобного от этой игры жду, не знаю. Ну вот, как я уже сказал, играл в демку второй части, там уже идет уклон на открытый мир какой-то, да, ну, по крайней мере, там есть какой-то вот типа базы вашей, да, вы приходите, там какой-то бар, по-моему, там, соответственно, какие-то лечилки, там прокачивание, вот это все, оружие покупаете и куда-то идете опять задание выполнять. Здесь, я думаю, все-таки больше именно в сюжет, по крайней мере, надеюсь. Ну, будем знакомиться. Shadow Warrior, игра, так скажем, уже довольно-таки старая, можно сказать так. Но, тем не менее, я решил приобрести, так как у меня ее не было. Like you brought claws to a sword fight.
lucky, chump? I mean, punk? Damn, I always fuck that up. What the fuck is going on here? Ow, fuck! Прежде чем перейдем к следующим играм, хотелось бы пару слов, небольшое лирическое отступление, да. Сейчас речь пойдет о серии игр Resident Evil. Сейчас все покупают вот эту вот 8-ю часть, деревня так называемая, да. То есть в нее играют, хвалят, в принципе, я думаю, игра неплохая. И тут как-то я как очередной обзор вот это смотрел, не обзор, там распаковку, и думаю, блин, а у меня ведь ни одной игры нету из серии Resident Evil, и вообще с этой серией знаком довольно-таки слабо. Хотя после таких слов мне там с района, со стороны Германии, наверное, может прилететь какой-нибудь твердый предмет в голову, да, от всем известного нам человека, который очень любит эту серию, соответственно, как Silent Hill, так и Resident Evil. Я думаю, все, кто в теме, понимает, о ком я говорю. Серега, привет. Вот, и, соответственно, в одну часть я, по-моему, играл из этой серии, но ее забросил. Поиграл где-то полчаса. В чем причина? Не в том, что игра не понравилась. Вот и сейчас, вот, когда готовился к этому ролику, ну, как-то собирал там игры, да, которые показать, и вспомнил, что игра была немного глючная, но это, соответственно, была бесплатная ломаная игра, вот эта скачанная там, все знают откуда. И вот этот такой большущий минус вот этого вот скачивания всего, вы, если вам игра в чем-то даже не устраивает, хоть чуть-чуть, и там она как-то подвисает, ну, соответственно, криво как-то взломана, да, вы ее сразу удаляете, переходите к следующей. Также получилось у меня и с резидентами, и, к сожалению, то есть к ним так я и не вернулся. То есть поиграл вот в эту игру, там какой-то был кривой вот этот взломанный пак, так называемый, да, и, соответственно, игру снес и перешел к чему-то другому. Ну вот, и решил все-таки начинать собирать эту серию, приобщаться к ней, соответственно, и судя по тому, что сегодня у нас игры на Xbox, буду это делать на консоль от Microsoft. Начнем сегодня с Resident Evil Revelation. Это ответвление от основной серии, соответственно, да, какой-то у нас тут какое-то арабское издание, что ли, блин. У меня, кстати, уже попадались игры с таким значком, я не помню, что это за регион. Ну, такой же значок с русским языком есть, значит, здесь есть, по крайней мере, субтитры. Я на это надеюсь, да, вот тут вот арабская вязь. Конечно, вообще ничего не понятно. В английских буквах, так скажем, хоть немножко понимаем. Ну, тут вот есть, да. Что-то ясно. Xbox Live, Xbox One. Соответственно, также ничего нет, кроме диска здесь. Ну, хотя бы диск есть, и то хорошо. Соответственно, накатка с кучей значков. Вот это вот, да. Это, я так понимаю, немецкий, это PEGI. Американский. Итак, ответвление от основной серии игр Resident Evil. Насколько я помню, могу ошибаться, здесь
говорится, не стреляйте в топер, он играет как может. Насколько я помню, это ответвление появилось после 5-й части. То есть всех не устроил тот боевик, куда начала сворачивать серия, да, и после вот какого-то там, может быть, отрицательных каких-то отзывов на 5-ю часть сделали это ответвление. Ну, как я уже выше сказал, то есть могу ошибаться, здесь стопроцентной гарантии своих слов дать не могу. Но отзывы слышал положительные об этой, именно об этой игре, да, то есть всем понравилось, то есть то, куда возвращаются опять, пытаются склонить серию создатели. Ну, соответственно, больше хоррора, меньше оружия и всему этого подобного. Здесь, я так понимаю, если на каком-то корабле иду, да, одиноко стоящим, ну, то есть изолированным. Соответственно, сюжет, не знаю, что там, про кого, буду знакомиться. Так как сказал уже, приобщаться начинает только к этой серии. В общем, Resident Evil Revelation, первая игра из этой серии, которая у меня появилась. I might be able to shoot it off. The stench. It's been abandoned for a while. No signs of life, but I feel like something's here. Hey, What? What happened? I don't think we're alone. Ну и соответственно, где первая часть, там и вторая. Resident Evil Revelation 2. Уже, я так понимаю, американский регион, да? У нас стоять. Сейчас распакуем. Также вот с этим русским значком, соответственно, значит, хоть субтитры нам дадут. Без всего конкретно уж не оставят. По крайней мере, я на это надеюсь. Ну, просто так лепить значок не буду. Значит, не было такого у меня ни разу, чтобы там значок стоял, а русский язык не был никак представлен. То есть, если везут, значит, как-то узнают сначала, дабы не обманывать покупателей. Итак, давайте оборотец посмотрим. Ну, здесь Эльман Обсерва. Кооп есть на 2 человек, да, все-таки не удержались от коопа. Так. Производим удаление пломбы. И, соответственно, так же, как и в первой части, кроме диска, здесь ничего нет. Кстати, здесь где-то видел подстертой буквы, нет, это значит будет далее. Итак, вторая часть вот этого ответвления. Также знаю только по отзывам, что пока оказалось послабее, но тем не менее лучше. От того же Сергея знаю, что по крайней мере лучше, чем 5-я, 6-я часть. Вот эта серия проходится там, именно является лучше для тех, кто
любит Resident Evil не за пострелушки какие-то, не за боевик, а именно вот за хоррор составляющую, за там нагнетающую обстановку какую-то, да, там какую-то атмосферу такую. Будем знакомиться, также не знаю, тут умничать не буду, так скажем, да, не знаю, о чем сюжет, не знаю, те же герои или нет, что в первой части. Вот эта женщина, по-моему, похожа. Может, кстати, и герои те же, ну, если название такое же, ну, возможно и так, хотя может быть и нет, то есть это не факт. Сами знаете, что первая часть может ничего общего со второй там не иметь. Совершенно другие персонажи, совершенно другой сеттинг. Что касается там упомянутых мною выше там 5 и 6 части, 4 это, конечно, всеми любимые, да, 5 и 6 часть самые такие считаются слабыми в этой серии на данный момент. Не знаю, что будет в будущем, но все равно буду приобретать, знакомиться, если будет возможность, приобрету. Буду стараться собрать как можно больше частей. Кстати, вот собрать как можно больше частей, здесь хотелось бы упомянуть, что раньше везде мне попадался, ну не везде, но периодически попадался этот сборник, где нулевая, по-моему, часть и первая, да, там, по-моему, 2 части. Сейчас этот сборник везде пропал, то есть можно будет поискать там в каком-то на вторичном рынке, либо поискать еще где-то, ну, попытаться, по крайней мере, взять, но хотелось бы, конечно, на Xbox. Ладно, это, как говорится, кто ищет, тот найдет, будем пытаться. Вторую часть и последующие, там вторую и третью часть у нас ремастировали, так что буду, наверное, брать их в ремастерах. Ну, а остальные сейчас, по крайней мере, на данный момент, когда снимаю этот ролик, проблем взять нет. В общем, Resident Evil Revelation 2 также приобретен. Where have I been taken? Is that Moira? Oh my god, Claire! Don't worry. I'm gonna get you out of there right now. Claire, do something, please! God, get me out of here! Moira, are you okay? Did they hurt you? Claire! Oh, I remember. Hey, take it easy. I mean, what in a Stop moist talking. barrel of Let me- foxes? Oh, Claire, I just want to go home. It's okay. We're gonna get out of here. None of this makes any sense. Далее, сегодня 2 играми из серии Resident Evil мы не ограничимся. Перескочим многие части, да, и, соответственно, приобрел я себе Resident Evil 7. Предпоследнюю часть на данный момент. Также у нас с русским значком. Такой, как это, 2 ответвления взял, да, и предпоследнюю часть, ну, собираю как получается, то есть главное, чтобы остальные части можно было потом найти. Итак, смотрим оборотец. Вот этот вот ненормальный тут дядька на скриншотах красуется. Интересно, тут хоть что-то есть. То я думал, что сегодня все издания будут исключительно с пустыми коробками.
А здесь какие-то наклейки. Но это мы ничего делать не будем. Это кастомизация на джойстик, я так понимаю, да? Это здесь так будет лежать. То есть наклейками я не страдаю. То есть это тут лежит как наполнение, как прикол такой, да? Приколюха в игре. Ну, соответственно, все, я думаю, уже видели эту игру. Все ее прошли, перепрошли. Там, да, кто любит и интересуется этой серией игр. Соответственно, все, кто любит эту серию, да, были рады, что в 7 части после 5-й, 6-й создатели возвращаются, ну, к истокам, не к истокам, но хоррор, большой хоррор составляющий в своих играх, вот, и касательно этой серии, да. И, соответственно, здесь, насколько я знаю, это первая игра, где вы играете от первого лица в каком-то там заброшенном доме, может, поместье, там на улицу где-то вы ходите. Вот именно вас удерживает вот эта сумасшедшая семейка, вы там пытаетесь как-то выбраться, да. Ну, в общем, классический хоррор. Я не знаю, насколько там вы можете отбиваться, если у вас какое-то хотя бы оружие, либо просто надо убегать. Это буду все изучать, когда доберусь до этой игры, непосредственно играя в нее. Resident Evil 7. И, соответственно, 3 части Resident Evil получилось приобрести. Так скажем, открыли немного серию, да. Будем пытаться дособрать остальное. Давайте перейдем к немножко другому жанру дальше. Ori and the Will of the Wisps. Красочный платформер, который, не знаю, вот все отзывы, слышал о нем только положительные. Отрицательные отзывы, наверное, только от тех, кто там плохо играет вообще в игры, не мог пройти эту игру. Ну, просто так, просто игра, несмотря на то, что она выглядит довольно красочной, так скажем, по-детски, она нифига не детская. То есть по сложности тут надо будет попотеть, чтобы ее пройти. Соответственно, немногим это под силу. Ну, не то, что немногим, это все-таки не какой-то Dark Souls, но тем не менее. Есть игроки такие казуальные, которые небольшое, если небольшое есть какое-то препятствие прохождению игры, то они начинают говорить, что ну его нафиг, лучше поиграю во что-нибудь простенькое, да. Давайте посмотрим, что у нас внутри. Кроме диска ничего, как всегда, нету. Такое наполнение. Итак, как уже ранее несколько раз говорил, люблю собирать игры и на разные платформы, и разных жанров. То есть, чтобы было разнообразие
в игре, то есть прошел игру одного жанра, приступаешь к игре другого жанра. Это, соответственно, платформер, как я уже сказал. Это вторая часть, да, вот этой именно вот этой франшизы Ori. Первая часть у нас выходила также на Xbox One, но, к сожалению, только в Америке, да, в США, по-моему. И, соответственно, ее очень непросто достать. Если будет возможность, конечно, можно будет об этом подумать, там как-то с eBay, либо как-то еще приобрести. Ну, короче, посмотрим, тут не будем забегать вперед. Эксклюзивно для консоли Xbox One. То есть это у нас эксклюзив, лучше на Xbox One X, как-то улучшено, значит. Это ли не радует, тем более такая красочная игра, еще красивее будет смотреться. Короче, очень-очень рад, что приобрел. Будем знакомиться, когда доберусь, когда будет настроение поиграть в платформер, буду обязательно знакомиться и погружаться вот в эту волшебную сказку, которая здесь представлена в этой игре. Ну и, соответственно, друзья, последняя игра на сегодня у нас Housebane. Игра, относящаяся к вселенной Warhammer, я так понимаю. Раз уж тут написано названием прямым текстом Warhammer. Кстати, интерфейс и субтитры на русском языке. Что у нас тут? Xbox One. Короче, улучшено на Xbox One. Не знаю каким образом, но как-то улучшено. Вот такой у нас оборотец. Синглплеер в коопе от 2 до 4. Давайте посмотрим. Ну, в общем, из всех сегодняшних игр у нас только 2 с каким-то наполнением. Соответственно, это игра от Rockstar с картой, да, и еще одна с наклейками. Как же липучки? Почему я не снял липучки? Неизвестно. Что по игре? То есть уже сказал, что слабо знаком вообще с этой всей мега вселенной Warhammer. То есть там есть и книги, и игры, и какие-то, ну, игры, я имею в виду видеоигры, потом настолки какие-то, ну, много очень всего. Но, к сожалению, я с этим слабо знаком. Уже приобретал из этой вселенной какую-то игру, по-моему, на Xbox 360, да, там.
Могу ошибаться. Ну, какую-то игру, по-моему, приобретал. Здесь игра, я так понимаю, как вида Диабло, то есть Диаблоид, как называют их, да. То есть здесь, как мы уже посмотрели, 24 игрока, то есть можно несколькими на одной консоли играть несколькими геймпадами, то есть изометрическая такая игра. Ну, соответственно, здесь скриншоты, ну, посмотрим с вами геймплей. Сейчас не могу точно сказать, здесь пошаговые бои или в реальном времени. Вот это как-то выскользнуло. Я, когда игру приобретал, это смотрел, помнил, а сейчас как-то нет. Ну и, соответственно, будем также играть в эту игру. Соответственно, как уже ранее говорил, стараюсь приобретать такие игры и еще уверен, что приобрету их в будущем. А сейчас вот House Bane, почему бы и нет, то есть для разнообразия какой-то гном тут с кирками и какие-то еще там сзади у него какой-то рыцарь, это маг, какая-то женщина. В общем, вот эти персонажами, я так понимаю, можно будет поиграть. В общем, Warhammer House Bane. Итак, друзья, вот такая сумбурная распаковочка сегодня получилась. Опять не на том месте находимся. Не могу разложить, как обычно, уже привык, да, игры на столе под конец, чтобы все было видно. Ну, вот так вот поставим хотя бы примерно, да, чтобы какой-то итог подвести. Приобрел игры, очень рад. Начал серию Resident Evil. Буду надеяться, что получится собрать все. Ну, по крайней мере, постараюсь это сделать. Вас бы попросил, если у вас есть там желание и возможность, написать, кто какие игры играл, что о них думает, соответственно, и понравились вам они или нет. Очень интересно читать, отвечать на ваши комментарии. Буду стараться как можно чаще и стабильнее выкладывать видео, но тут, как говорится, человек предполагает, а Бог располагает. То есть до новых встреч, уверен, что они будут. Всем спасибо за ваше внимание, всем пока.